Пригис Гриффинов появился, случайно такой нашел его. Вот, значит, переводим мы его себе на кожу с помощью все того же стенсила, именно переводушки, которым вы в дальнейшем будете пользоваться при трансфере именно ваших картинок на кожу. Точно так же слегка намазали, подержали чуть-чуть, убрали картинку, она у вас там отпечаталась. Также приступаем к работе. Набираем чуть-чуть вазелина, набираем пигмент. Очень аккуратно. Самое главное, не долбить носиком в донышко кэпса. И начинаем с нижнего правого угла. Почему с нижнего правого угла? По той простой причине, что если вы начнете с верхнего какого-то, левого или правого угла, вы вот этим местом будете стирать весь нижний трансфер. И восстановить его будет гораздо сложнее, нежели делать именно по тому трансферу, который вы перевели. По той простой причине, что вы можете потерять соотношение величин, вы можете нарисовать не там линию, вы можете не дорисовать где-то линию. Соответственно, чтобы трансфер был информативным, четким и вы могли грамотно выполнить все контура, нужно делать с нижнего правого угла. Это вам такой небольшой лайфхак на будущее. Поехали! Никуда не торопимся. Аккуратно и внимательно. Не спешим. Четко видим и смотрим, что мы делаем. Какую линию мы проводим. Как мы ее ведем. Всегда стараемся работать от контура. Если вы провели линию, чтобы между линиями не было пробелов и пустот, которые при контурении у нас с вами могут образоваться, работать от линии к линии. То есть, что это значит? Если я провел вот эту линию, вот здесь, то вот эту линию я уже веду прям вот от этого контура и стараюсь, чтобы вот здесь не образовалось у нас место соединения, чтобы у нас вот здесь была четкая линия от линии к линии. Итак, смотрим дальше.
Вот такой получился у нас Брайан. Ну, естественно, без закрашенного носа. Внимание! Еще раз по поводу соприкосновения линий друг с другом. Чтобы не было у нас в наших с вами картинках, точнее в ваших картинках, чтобы вы внимательно к этому относились, чтобы не было у нас, идет линия, вы вроде бы как нарисовали другую, чтобы вот в этом месте у нас не было вот здесь на стыке пустот. Линия всегда должна раз. Вы можете прямо с того же контура начать ввести другую линию, чтобы на стыках всегда была линия сопряжена с другой линией. Неважно, такая это будет линия, такая это будет линия, такая. Всегда линии должны идти в стык. Это будет залогом того, что в ваших работах всегда будет красивый и грамотно построенный контур. Еще один немаловажный момент, чтобы набить как можно быстрее руку, можно делать надписи. Обычный рукописный шрифт. Берете, пишите то же самое на этой же резинке от руки. Если у вас, конечно, красивый почерк. Если у вас почерк некрасивый, находите в интернете обычные прописные какие-то слова, фразы или еще что-то, переводите их себе на эту резиночку и старайтесь как можно ровнее обвести именно по линии, написать это слово красиво. Я сейчас от руки напишу что-то красивое. У меня почерк, конечно, красивый, меня мама учила. Вот. Я сейчас напишу от руки свое имя, и мы сделаем его с вами также в контурах. Поехали! Самое главное в надписях – это откуда начинать ее делать. Всегда начинается с последней буквы в предложении, чтобы ровно так же, как и с нижнего правого угла, не стирать ладонью то, что вы уже затрансферили. Смотрите, как это делается правильно. Да блин, Брайан, уходи. Смотрим. Друзья, всегда держите у себя в голове и обращайте внимание на постановку вашей руки, на угол наклона вашей машинки. Чем чаще вы будете это себе напоминать, тем быстрее у вас выработается правильное положение именно машинки. Тем быстрее у вас будет получаться правильный, ровный, четкий контур. Это самое главное. Ловите себя на мысли. Вы будете себя ловить на мысли, что вы сильно сжимаете машинку,
из-за того, что у вас начнет быстро болеть кисть. Вы будете себя ловить из-за того, что вы заваливаете очень сильно машинку. Вы будете себя ловить то, что у вас начинает дрожать рука из-за того, что вы на весу начинаете работать. Чем чаще вы себе будете это напоминать, тем быстрее вы поставите себе руку правильно. Тем быстрее вы начнете делать ровный и четкий контур. При работе на нормальной коже вот такого у вас не будет. Когда вы будете работать с вазелином, капелька краски у вас будет очень легко удаляться с поверхности. Достаточно будет просто слегка провести. Это здесь она почему-то очень плохо вытирается. Я, честно говоря, сам не понимаю, из-за чего. Но это нам и, по сути, здесь как бы не нужна такая чистота. Нам нужно именно отработать правильную постановку руки, чтобы у нас был четкий контур, чтобы мы понимали, на какую глубину мы работаем. Отработать какие-то базовые навыки, да? А в дальнейшем мы уже с вами будем потихонечку работать на моделях, выполнять какие-то самые простые работы. Но у нас еще с вами впереди очень большой курс по покрасам и лайнерам, то есть контурными иголками, и покрас раунд магнумами, и покрас раунд шейдерами, то есть и лопатками, и круглыми иголочками, и тени, и переходы, и dot work мы с вами пройдем, посмотрим как, и line work. В общем, у нас с вами очень большой объемлющий курс, так что запасайтесь терпением. И вперед! Друзья, чем больше, внимательней и скрупулезней вы будете относиться вот к таким мелочам, чем больше вы их сделаете, тем лучше у вас в дальнейшем в ваших работах будет контур. Итог. Контур — это немаловажно, а скорее даже и самая основная часть татуировки. Поэтому контур должен быть всегда идеальный, ровный, грамотно построенный, без подплывов, без каких-либо проплешин, пробелов и косяков. Это показатель уровня мастера. Контур, и еще раз контур.